Дорогие друзья, я вновь всех приветствую на своем канале. Меня зовут Дара. Мы продолжаем тему отношений. Сегодня смотрим ветер перемен. Именно перемены в ваших отношениях. Давайте посмотрим, что в скором будущем будет меняться кардинально. Причем у кого-то будет кардинально меняться с данным конкретным человеком, с которым вы загадываете. И, может быть, это будет окончательный, допустим, разрыв, и вы пойдете дальше. То есть мы задаем намерение, чтобы эти перемены принесли в вашу жизнь счастье, то есть положительные изменения. То есть нам хочется всем обрести счастье. Если это невозможно с данным конкретным человеком, значит, так тому и быть. Нужно идти дальше и будем смотреть перспективы. В общем, ставим задачу в пространство, пишем. Можете имена написать, кстати, да, все как полагается, все знают. И настраиваемся на поток. Я люблю потоково читать. Сейчас посмотрим сначала, кто вы, кто он. И будем задать вопросы. То есть я не готовлю вас к раскладу, что-то он мне как-то спонтанно вообще всплыл. Какие-то сигнализации на улице, слышите? Что-то нам подсветит сейчас. Он, ангел, пришел, какой красивый. Какой мужчина к нам сегодня пришел на расклад? Экстрим любит, девочки. То есть человек, которому нужно все время получать адреналин. Может быть, в буквальном смысле любит лазить по горам, по долам, залазить в опасные пещеры, быструю езду, экстремальные виды спорта, да, вот это вот вся история. Угу. Связи с этим человеком у вас нет, то есть вы общаетесь только в ментале, в астрале, во снах. То есть он может вам сниться, вы можете ему сниться, да, то есть вот эти вот ваши фантомы друг с другом встречаются именно во снах. Кстати, он может, еще способности у него, девочки, есть такие, он как раз может, знаете, как управлять с нами, да, осознанное сновидение. Что там у тебя происходит? Такое впечатление, что он во сне, девчонки, попадает в какую-то другую галактику, в другое измерение. Здесь прямо космос какой-то. Это астральное путешествие. У него был опыт астральных путешествий. Интересненько. Спит вроде бы как один сейчас. Встреча с этим человеком, девочки, будет полностью вас перепрописывать, знаете, то есть по всем чакрам пробьет. Как-то чакральную систему показывает. Сильный мужчина. То есть по медведю это, конечно, сила, власть. Это человек амбициозный, то есть ему нужен статус. Возможно, он уже при статусе. Человек из прошлого, девочки. Угу. То есть, вот, знаете, возможно, как кармический партнер, который пришел, чтобы либо закрыть гештальты, да, либо что-то додать. То есть вы должны друг другу что-то додать. Здесь так вот идет информация. Восполнить баланс. Возможно, этот мужчина ушел, то есть вы его потеряли, то есть вы сейчас с ним не вместе, но здесь как будто будет возвращение, чтобы восстановить равновесие. Потому что, смотрите, когда он ушел от вас, у вас пошел, как это ни странно, вы по вибрациям поднялись, а он опустился. Почему-то так идет. Да, у него, девочки, начались полный крах, кстати, забыла поставить часики, у меня теперь новые, буду отслеживать время. Так, то есть здесь у мужчины пошло все по звезде, девочки, как только вы расстались. Причем вы ничего не делали. То есть дело в том, что, сейчас я посмотрю вас, девчонки, тут, скорее всего, за вами стоит Фемида, за вами высшие силы присматривают, и людей, которых вас обижают, наверняка будут четенько, прямо, сразу же, вот, кирпичиком по голове, если так вот. Нельзя девочку обижать. То есть здесь мальчику, скорее всего, наваляли.
Конечно, тут мог он вообще проиграть. То есть он сделал неверный выбор, когда ушел от вас. Потому что вы ему даны, скорее всего, как раз для кармических каких-то проработок. Вот обратите внимание, это вот этот вот проигравший, который у нас периодически ходит, да, он тут в падении был, да. Мог нефтепроекты начать вкладываться. То есть как только мужчина выходит из вашего поля, причем как-то некрасиво, да, несправедливо, то, соответственно, здесь включается закон равновесия сил. Вас обижать нельзя, девчонки. Ну-ка, давайте-ка я посмотрю, женщина у меня кто? Кошка, которая гуляет сама по себе, которая взламывает системы, которая проникает в то есть вообще перепрописывает матрицу, то есть она пришла в эту жизнь этому мужчине для того, чтобы ему навести хаос, вот, и уйти восвояси, чтобы он навел порядок в своей жизни. Интересная такая сигнификация. Вы пришли в его жизнь для того, чтобы у него было очень сильное желание, чтобы он познал вместе с вами просто какую-то бешеную страсть. Так, и вы, кстати, в том числе. Здесь, возможно, у меня какие-то близнецовые пламена. Да вы ангел, да, девочки? Ну, конечно, ангел. Только, девчонки, вам кажется, что вы с белыми крылышками, а вы-то нифига не с белыми. Вы у меня Лилит. Вы пришли этого мужчину искушать, девчоночки. И, конечно же, это роковая женщина. То есть по непонятным причинам. То есть вот там, где встречается Лилит, это роковая женщина, просто попадалова. Он, видимо, это не понял. Потому что, как правило, мы можем появляться в белом одеянии, то есть как спаситель, как белый ангел, но на самом деле здесь вы должны были его втащить в трансформацию через разговоры. Скорее всего, здесь были очень интересные диалоги с этим мужчиной. При встречах, да, при переписках, то есть у каждого своя история, то есть здесь женщина должна была помочь высшим силам провести операцию, не знаю, на мозге, наверное, девочки, у этого мужчины, что с мозгом было, да, что-то не так, то есть просто напутано было, в его картине мира было что-то не так. Вот. Появилась Лилит, и, безусловно, это стопроцентное влияние на мужчину. Там, где есть Лилит, это просто на уровне черной магии. То есть мужчина будет от женщины зависеть. И это будет просто какая-то, конечно же, потрясающая, страстная история. Так, интересно. Кто-то у меня, девчонки, ракини, да, по гороскопу. Но мы никогда не привязываемся, я просто называю, да, для кого-то это будет маячком. У кого-то 300, не знаю, что такое 300, это цифра, что-то вам сигнифицирует или что-то вам подсвечивает. Чего 300? 300 спартанцев. Так. Вы, девочки, даны этому мужчине, чтобы выровнять его род. Такое впечатление, что его хранители рода как будто бы прописали вас, послали этому человеку, чтобы вы его спасли, чтобы ветка рода, которая погибала, она должна была возродиться. То есть вы даны ему были для возрождения чего-то будущего и новую ветку рода запустить. Потомство. Здесь, возможно, потомство должно было быть. Ребенок. Очень мудрая, девчоночки. Тут такая змея шикарная. А змея, она хладнокровная. Вот я бы сказала, что по характеристике у девочки внешне очень хладнокровный человек. То есть, если на вас смотришь, у вас еще взгляд может быть такой магнетический. Вот как у кобры, да, когда она стоит,
такая нагайночка. Девочки, вы нагайночка. То есть может быть очень даже такая гибкая, стройненькая, высокая, может быть, женщина. То есть здесь у многих брюнеточки проиграются. Почему-то идет больше темная такая каста. И статная, может быть, девушка. Ну, вы, конечно же, человек-подарочек, девчонки. То есть, когда вы приходите в жизнь другого человека, у него все расцветает, он ловит удачу, прекрасные сделки, прекрасные возможности открываются. Поэтому вы, девчоночки, самый настоящий шанс на спасение, на удачу. Так, ну что ж, хорошо. Что сейчас между вами? Что происходит сейчас между вами? Конфликт. Конфликтус обыкновенец. Что тут скажешь? Они сошлись характерами, не сошлись принципами, картинами мира. Здесь женщина такая холодная, а мужчина как раз здесь горячий, страстный. Здесь женщина так смотрит на него спокойно, а он крысится, девочки, он с вами огрызается. Тут два волка, один синий, другой красный, два веселых волка, короче. Вы конфликтуете. Ага, предмет конфликта. Давайте посмотрим. У кого-то, девочки, разное вероисповедание. Тоже может быть. У кого-то конфликт на фоне разногласий именно государственных. То есть мы сейчас не будем туда лезть, да, мы прекрасно сейчас понимаем, как ситуация в некоторых странах разворачивается. Так, что-то взращиваете. Женщина что-то взращивает. Ну-ка, давайте смотреть. Опять идет искушение. Для кого искушение? Кто для кого искушение? Девочки, у вас тут контракт душ. Я вам так скажу. Еще идет момент, что мужчина может быть не свободен. Может быть, женщина не свободна, тоже такое проигрывается. Вы очень сильно привязаны друг к другу, очень сильно. Вот, потому что здесь будут кармические узлы. Там, друг другу, наверное, в 7-й дом будете попадать. Кто-то поддался, возможно, искушению. Здесь еще может быть, что женщину оставили беременной. Тоже такой вариант. То есть здесь мужчина мог оставить вас беременной. То есть у единиц проиграется. Я даже знаю кого. Такая вот история. Хорошо. Давайте у высших сил спросим, для чего вам дан этот человек? Вот вам для чего дан этот человек? Для каких таких уроков? Для предательства. То есть вы должны были пройти тему предательства. А мы помним прекрасно, что если мы сами себя не будем предавать, мы не позволим это сделать с собой. Нужно задать вопрос, девочки, где вы врали себе? Понятно? То есть здесь нужно легализовать правду. Предают тех, кто сами себя предают. Так, а что вы себе запрещали? Страсть запрещали, любовь, быть победителем. А кто-то не принимает силу рода. О, как интересно. Еще ваша связь как-то связана с эгрегором религиозным. Здесь, возможно, вы друг другу дали какие-то обеты. Ну-ка, давайте посмотрим, были ли здесь контракты. Здесь вот все-таки контракт душ я вижу.
Кто-то поклялся в верности. У многих пройдет история о том, что включилась какая-то программа из прошлого. Здесь силы включились, внешние силы, девочки, то есть кармические. Крест. Как не судьба. Понимаете, да? Как не судьба быть вместе. А почему? Вы очень долго хотели этого человека спасти, девчонки. То есть вот такой вот своей любовью, да, своим желанием помочь и быть вместе. А здесь мужчине нужно было произвести падение. Он должен был, видимо, в дьявола спуститься. Зачем? Для чего ему такое счастье? Чтобы обрел гибкость. Угу. Научился понимать истинные ценности, то есть главное быть, а не казаться. Здесь, скорее всего, мужчина принадлежит к такой характеристике, когда человек в мир транслирует одно, ну то есть не является тем, что из себя транслирует в мир, да? Вот. То есть здесь будет ханжа, фарисей. Здесь будет фанфарон, который будет эпатажно себя вести, то есть всяко-разно привлекать к себе внимание, по сути таким не являясь. То есть по сути у человека не совпадают его мысли, чувства, слова и поступки. Поэтому его будут высшие силы чистить через серьезные, как обычно, эти сложные ситуации, да, его будут заставлять видеть свои недостатки через партнера. То есть вы будете его отзеркаливать каким-то образом. Вы пришли подсветить этому человеку вот его несовершенство. А он, вот, кстати, вот он-то для чего пришел? Чтобы вы научились, девочки, себя защищать. Чтобы вы вышли в статус воина, воительницы, валькирии. Интересно. Он вам ключики, девочки, дает тоже. Ключики к чему? К тому, что вы себе очень долго чего-то запрещали. Вот, девочки, если долго находились в христианской вере, возможно, с этим человеком у вас будет кардинально меняться вообще картина мира. Вы можете поменять конфессию, вы можете вообще выйти из религиозного эгрегора, пойти изучать эзотерику, мистику, то есть заняться гнозисом. А вот гнозис, по большому счету, это как раз поиск истинных знаний. А это значит через разные сферы жизни, через науку, через астрологию, через практики, через буддизм, через даосизм и так далее, и же с ними, да, вот, то есть религоведение, то тут получается целостная картина мира. То есть этот человек будет давать вам ключи. Через него вы будете познавать новую информацию. То есть вы выходите в совершенно другой статус. Здесь, видите, философская какая-то пошла концепция. Но, тем не менее, если... Что нам скажут высшие силы? Есть ли вероятность вам быть вместе с этим человеком? То есть вы дальше по жизни сможете с ним идти, или вы уже друг перед другом выполнили? Ну, у вас связь с ним останется на долгие годы, навсегда, потому что здесь родство душ 100%, то есть вы как будто родные люди. Угу. Мужчина сразу не смотрел, конечно, вас очень-очень умную женщину. Давайте так, не сразу.
Он потом только понял, насколько вы умны. Сейчас он понимает, что вы очень достойный партнер, достойный даже, я бы сказала, противник, да, потому что тут еще жук, еще тот. Ну, вы тоже, девчонки, тут не лыком шиты. Да. Надо же. Нам говорят, что тут даже может быть, девочки, обручение и брак. Удивительно, потому что вы с этим человеком, в принципе, находитесь на одном уровне развития. Давайте так. Вот уровень развития душ у вас одинаковый. Через уход. Вам нужно с этим человеком какое-то время расстаться. На какое-то время ваше расставание, оно необходимо для вас обоих, потому что здесь на расстоянии вас взращивают. Вот что взращивает вас? Угу, сейчас. Да, вот у нас связь, девчоночки, то есть вы повязаны с этим человеком. А вы тут, интересно, тут не было каких-то-нибудь практик? Давайте посмотрим. Что дает вот эту связь? Что? Откуда это? Да, это что-то мистичное, сакральное. Здесь могли проводиться какие-то обряды. Давайте так. Либо с вашей стороны, либо со стороны мужчины привязаны. Угу. Девочки, ну тут вас ловили. Вас в баночку ловили. Посмотрите, здесь ловец и ловушечка. Угу. Понятно, девочки. Здесь пришел мужчина, который в принципе хищник. Я вам так скажу. Тут медведь еще, конечно же. Угу. То есть он вас в баночку-то поймал. Но этому пижону сейчас наваляли по полной после того, как он вас обидел. Потому что он с вами поступил так же, как с остальными женщинами. Понятно, да? То есть вот он решил, что с вами тоже так нужно. То есть он не разглядел вас особенную. Не сразу. Давайте посмотрим. Вот сейчас он какой вас видит. Угу. Влюбленный. Так, подождите, влюбленный, неофит. Угу. Женщина, которая как раз пришла взломать систему. Вот вы то и выходили, вот этой вот кошечкой, которая по матрице бегает. То есть вы человек, который подвесили этого мужчину. То есть он рядом с вами начал чувствовать, что что-то не то вообще пошло. Вы, скорее всего, перевернули его мировоззрение на 180 градусов. То есть на вас это начались эти процессы. Угу. Потому что он вас видит женщиной мистичной, которая занимается практиками, любимой, которая пришла ему, навести хаос в башке. И дальше оставила и пошла, наверное, восвояси, да? Еще какой-то ее сейчас видишь. Рыбка. Кто у меня рыбки, девочки? Кармические, возможно, да. Вообще непонятная, девчонки, вас видят. И очень ценный. Скоробей. Не сразу он, видимо, это понял. Не сразу. Ну-ка, давай-ка ты нам еще расскажешь. Какая женщина в твоих глазах? Возьму-ка я тарушку, посмотрю. Вы его глазами. Справедливая. Вот. То есть он видит, что с вами нужно только по чести, по справедливости, по правде, либо никак. Потому что вы сразу же мечом рубанете. Очень нежная при всем при этом, девочки. У вас очень интересное сочетание. Он почему вас не разглядел сразу же? Потому что внешне вы можете быть бусинкой, внешне очень хрупкая, нежнятинка. Вот эта кубковость, да, ваша, то есть такая, может быть, пи-пи-пи-пи-пи, вот такой мышоночек прямо, вот все, голосочек может такой быть. А потом, как достала свой меч, я не знаю, из каких этих самых, и как хрясь ему по хребту за что-то.
Потому что он еще и видит вас отшельником. А отшельник — это очень-очень мудрый человек, глубоко знающий как раз. Вот. То есть вы тут старец. Вы старец с бородой в теле маленькой девочки. Вот как он вас видит. Вы обладаете какими-то глубокими знаниями, вот, мудростью. Магом вас видит. Ну, поздравляю, девчоночки. То есть вы его победили. Здесь идет ваша уже власть определенная над этим человеком. Он прекрасно понимает, что вот эта маска, то есть когда вы из себя строите вот эту невинность, в самом-то деле мы помним, что вы у нас нифига не невинность, а Лилит. Он это, видать, уже понял. Да? Понял, девочки. За голову схватился, ну поздняк метаться. Красавец. Угу. Да, за голову, да, хватался, то есть у него идут какие-то очень сложные мыслительные процессы, которые доставляют ему боль, потому что ему пришлось встретиться со своей теневой стороной, со страхами. То есть Лилит, она для чего? Для того, чтобы человеку подсветить его несовершенство. То есть это, собственно говоря, женская ипостась дьявола, да? Так, давайте тогда смотреть, какие перемены. То есть, понимаете, он видит вас очень важным человеком в своей жизни. Тут даже не про любовь такую, о которой мы там мечтаем. То есть здесь он мощь вашу какую-то прочувствовал. Да, мощь, да. Тут действительно, что вы можете на драконах летать. Повелительница драконов. Здесь не бусинка нифига. То есть я, говорит, дурак повелся на ее внешность. Да, я обманул. И вообще я понял, кого я обманул. Вот так вот идет. Я только сейчас понял, кого я обманул. Маг, волшебник, справедливость. То есть я пошел против высших сил. Здесь мужчина, попадая в ваше поле, у вас очень вкусная энергия. Вот. Она очень приятная, сладенькая такая, может быть, кто-то сладкие духи любите, девочки. То есть вот вы очень умиротворяете, с вами спокойно. Вот то, что ищет мужчина в женщине, чтобы она не суетилась, не делала ему мозг, да, то есть не истерила, а рядом с вами он бы успокаивался. Вот то, что нужно человеку, когда он приходит домой. Вот. То есть вы эмпатичны, вы мудры, вы спокойны, то есть за вами стоит сила. И дотрагиваясь до вас или до вашей энергетики, даже прикасаясь, допустим, к человеку или к человеческой энергетике, вы его исцеляете. Вот, потому что здесь идет у меня целители. Вот. Энергия в руках, девчонки, рейки, вот космоэнергия здесь проходит, да. Я, говорит, лопухнулся, капец. Я, говорит, не на ту, говорит, батон накрошил. Я предал, говорит, не ту женщину. Сейчас сидит. Вот, взялся. Знаете, сейчас грустит, девочки. У него все пошло по звезде, как говорится, и он пытался затмить вас другими женщинами. Это бесполезно. После такой энергии, то есть когда он соприкасается с определенного качества, энергия уникальная, да, то есть она мистикой пропитана. Это магнетически притягательная энергия, то есть это как чаша Грааля, да, которая есть, в общем-то, у каждой женщины, вот, и особый аромат души, еще так называемый, для каждого мужчины есть вот этот вот особый аромат души в женщине. И когда он ее находит, он больше нигде никогда его, он как собака будет искать своего хозяина,
вот, скитаться по земле, по женщинам, там, но никогда не найдет. То есть он будет все время возвращаться вот с желанием вот именно эту энергию опять вкусить. А вы, вероятнее всего, закрылись от него, да? А давайте посмотрим, что он хочет изменить, каких отношений он хочет вообще и что будет дальше. Ну, тут возросла, девочки, ваша ценность. Желание вернуться. Да, здесь заработали, девчоночки, кубки у мужчины. То есть тут он выходит королем кубков. Каких отношений ты хочешь, наша девочка? А почему треугольных? Почему треугольных? По старым сценариям? Да, пока идет по старым сценариям, пока не понимает. Давайте спросим, значит, какие изменения ждут вашу пару в ближайшее будущее? Конкретно. Потому что здесь мужчина хочет с вами любви, он хочет соития, он хочет близости. Но я не вижу, чтобы он мог вам что-то предложить. Он боится вас, он понимает, что он вас теряет. Он даже ментальную связь уже с вами теряет. Возможно, уже долгое время вы с ним не выходите на связь, не контактируете. Возможно, кто-то вот скоро вам напишет из этих мужчин. То есть, если у него есть доступ, да, если вы ее не заблокировали, то он напишет. Что будет в этом письме? Давайте вот так. Тут, знаете, девчонки, тут, скорее всего, мужчина будет немножко заниматься, опять же, хвастовством. Он будет выставлять себя в том же цвете, как он раньше делал. Пока что не меняются эти паттерны. Может быть, будет рассказывать об успехах на работе. Может быть, это как раз его растет карьера, известность по звезде, то есть он будет красоваться. Может быть, какие-то свои проектами с вами поделиться. Для чего он это будет делать? Чтобы была возможность к вам приехать, то есть, может быть, даже намекать на встречу. То есть он будет прощупывать сейчас ваши границы и ваше расположение к нему. Ну, любите вы его еще или нет. То есть ему очень важно понять вашу реакцию. Как вы на него отреагируете, насколько он ценный для вас еще. Есть ли шанс приблизиться. Кстати, девочки, рекомендую посмотреть, что-то сейчас вспомнила, недавно натыкалась, дофаминовый фильм от Дары. Рекомендую, называется «Обучаю игре на гитаре». Замечательный фильм, наш, не очень новенький, не очень старенький, там играет Николаев Валерий, да, Валерий Николаев. Очень такая душещипательная история о любви. Вообще, как судьба бывает раскидывает людей, как долго они шли к своему счастью. Ну, там как бы хороший конец, в конце концов. Но, блин, классный фильм, мне очень понравился. Там как раз про истинную любовь, как вот девочка какая там классная, чистая была, как она его любила. Вот, там, в общем, короче, история в 20 лет. Посмотрите, вам понравится. Так. Для вас этот мужчина какие перемены несет в вашу жизнь? Девчонки, ну вы знаете, чуть ли не воссоединение близнецовых пламен. Вы оба пройдете через страшный суд. Здесь будет какое-то покаяние и искупление, я бы даже сказала. Возможно, мужчина будет просить прощения. Я сейчас уточню, но здесь будут какие-то препятствия в виде либо дополнительных лиц. Здесь у мужчины может быть женщина, с которой он либо работает, либо которая ему деньги заняла, либо его там бывшая
Вот, тут еще такой момент. Возможно, вы как раз будете с ним разговаривать на эту тему, будете выяснять, что у него, но он к вам идет по десятке кубков, но у него еще есть какие-то ограничения. Давайте еще раз посмотрим, что это за ограничения, потому что, то есть вы будете с ним принимать решение по страшному суду, вы идете в партнерство или нет. Ограничения какие? Третий фактор это кто? Негативно накопленный потенциал, десятка мечей. Очень тяжелые какие-то испытания, не знаю, может быть у вас обоих, но вот эта вот дистанция, вот эта вот невозможность. Здесь даже мужчина будет вам рассказывать о том, как ему было тяжело и он болел, то есть мог быть на грани жизни и смерти. То есть какая-то борьба здесь, какая-то борьба была, что он чуть не умер. Скинет он маски, вот закончит он. Девочки, но он как ваш дракон идет. Вот, понимаете, вы на нем, вот вы повелительница драконов, девчоночки. Вам дали дракона сильного, мощного, непокорного. То есть дракона можно управлять и только лаской. Потому что вы прекрасно понимаете, да, вот вспомните вот Дайнери со своими дракошами тоже. Вот он из породы драконов. И вы умудрились этого дракона приручить. Вы представляете, какой мощью вы обладаете? Вы даже не представляете, какой силой вы обладаете. То есть он хочет вам покориться, и вы это сделали как-то мягко, через любовь. Да, здесь ошибка мужчины, скорее всего, поддался какому-то искушению. Здесь был третий фактор, вот 100%. То есть вас могли раскидать, вот там, другая женщина могла. Так, 35 минут где-то прошло. Удобно, кстати, сейчас буду вот так вот наблюдать. Сейчас, чтобы не так долго сидеть. Так вот, девчонки, что у нас? Какие перемены? Значит, вас ждет с этим человеком действительно перемены. Страшный суд – это когда старый формат отношений, уже отживший свое, умирает. То есть он уходит в небытие. Двойка жезлов здесь у меня как близнецовые пламена. Воссоединение обоих душ нет. Но тут мужчина не готов с вами расставаться, девочки. Вы с ним, для него слишком большая ценность. Еще тут, возможно, у вас будут изменения именно в карьерном плане. Возможно, этот мужчина предложит вам совместную деятельность, работу, чтобы вы участвовали в его бизнесе или еще что-то. Это прямо интересно, надо ли вам туда? Надо ли вам туда? Знаете, вам туда, скорее всего, не надо. Вот мне почему-то идет информация, что вам не надо вовлекаться с ним. Ему можно помочь, ему можно там помогать, все, но вы не должны ради этого отказываться от своей деятельности, если таковая имеется. Почему? Иначе вы попадаете в зависимость от этого человека. Понятно? Угу. Тем сильнее он будет вас ценить, потому что человек по сути своей хищник. То есть ему нельзя полностью давать власть над собой. Но тут вы над ним власть имеете. Вот вы знаете какой-то секрет об этом человеке, вот какой-то, где у него кнопка, вы нашли, девчоночки. Я вас поздравляю. И вот он сам добровольно как будто бы хочет отдаться вот
Мгм. Да, да, смотрите, девчонки, вам нужно обязательно сохранить свой статус-кво и свою независимость и суверенность. Понятно, да? Потому что если у вас будет свой источник дохода, этот мужчина больше будет вас уважать. Все. Вы можете ему помогать советом и так далее, но не надо ради него кардинально менять свои приоритеты. Да, тем ценнее вы для него будете. Угу. Вы императрица вы моя. Ну вот смотрите, вот такие вот перемены у вас будут. То есть сроки, конечно же, у каждого свои. Не забываем, что это общий расклад. И, разумеется, у кого-то этот расклад не проиграется вовсе. Вот, чтобы вы не заблуждались, потому что если вы не общаетесь с мужчиной уже очень много времени и много лет, вот, тогда не уходите в иллюзии. То есть живите своей жизнью, то есть не надо никого ждать. Здесь уже нужно, конечно же, проверить эту информацию на личном раскладе. Ну-ка, давайте. Сейчас еще вам что вам совет? Еще что-то нужно сказать? Нет? А это я вам не скажу. Вот это я вам скажу на личном раскладе. Все. Понятно, девочки? Вот такая интрига. Но, к сожалению, не со всеми она проиграется, но там, в принципе, хорошая карта. Вот. Вот такой был срез. Давайте по горячим следам жду ваших комментариев, которые я обожаю читать. Вот, спасибо вам большое, что стоите со мной на канале. Мужчины, я вас тоже очень приветствую. Вы очень рада, что стали комментарии тоже писать, приходить записываться на расклады. Это очень-очень замечательно, потому что этот универсальный инструмент очень глубокий по своей, наверное, мощности, по своим возможностям. Да, тут глубина колоссальная. Как и для мужчин, так и для женщин, в принципе, без разницы. Вот, поэтому welcome всем, буду очень рада. Записывайтесь на матрицу, где мы разбираем вообще ваш кармический путь полностью, да, трансформируемся, меняемся и идем в новый путь. И, соответственно, да, не забывайте подписываться на канал и на Дзене, пожалуйста, подпишитесь. Очень-очень вам буду благодарна. Вот, ну, а я буду с вами прощаться, как всегда, ненадолго. Была вашей Дарой, вашим проводником. Вот, и до новых встреч на канале. Пока-пока.